Всем привет! Сейчас посмотрим однокомнатную квартиру на финальной стадии ремонта. Во всей квартире у нас установлен водяной теплый пол. Но в дополнение у нас стоит вертикальный радиатор, чтобы помочь компенсировать теплопотери панорамного окна. По всей квартире у нас одно напольное покрытие, кварцвинил. Материал для стен разбит по зонам, где-то у нас декоративная штукатурка, где-то краска. Вот здесь подсветка подчеркивает декоративку, ее рельефность. Ну а здесь у нас рейки, которые всем надоели. Кухня в этом проекте угловая, столешница компакт-ламинат, фартук керамогранит, фасады ЛДСП Игер. Подсветка включается с кнопки на мебели. Такой яркий осмеситель от Амайкири, мойка тоже Амайкири.